времени комитеты работы с 2005 года. И работа постоянно постар... постар... велась. Мы видим различные транспортные движутся на городе, переходы, дороги, отдельные здания сооружения, больницы, поликлиники. Но работа остановилась и ничего не Районы, ну, вот у нас район. районы, они продолжают как бы, работу вяло да, текущую, потому что где-то доступности городского слоя нет. В последний раз проводил в 2012 году в декабре месяце одно единственное заседание, раздали поручения, но ничего дальше не будет. Я очень прошу управление архитектуры и строительства, пожалуйста, давайте начнем работу. Это очень важно для нашего города. Это не касается конкретной валюты. Это для всех маломобильных групп населения. Начиная от беременной мамы, мама с коляской, пожилого человека, который просто живой, или кто ходит с палочкой, с костылями, и заканчивая инвалиды на колясках в том числе. Даже Морг мор провел обучение своих работников, автовокзал провел обучение, железнодорожный вокзал, как помогать людям, к нам едут люди. Это приезжие, но мы для своих граждан сейчас ничего не очень а жаль. Илья, у нас есть вопросы по комитету доступности, то есть, вот уже работают... Ну, организовывают работу комитета виде Управления строительства архитектуры. К сожалению, в 2012 году Я, Короче, мы слушаем, один и раз, раз проводили... Спасибо. Уже та же ситуация. Да? А мы должны четыре раза в год проводить. Четыре. С 2011 -го года не было заседания.